Студенты Якутского сельскохозяйственного техникума осваивают производство сушеного мяса. Благодаря технологии сушки мясо сохраняет все полезные свойства и при этом может храниться длительное время. Первая партия продукции уже отправилась на СВО и будет передана бойцам-якутянам. Подробнее о производстве сушеного мяса расскажет Александр Хавренко. В 2022 году Якутский сельскохозяйственный техникум одержал победу на федеральном проекте «Профессионалитет» и получил грант на сумму 100 миллионов рублей. Эти деньги пошли в том числе и на обустройство собственного мясного цеха. Было закуплено оборудование для производства полуфабрикатов, и в 2023 году начался выпуск собственной продукции. В 2024 году по инициативе Республиканского управления Госстройжилнадзора на производственной базе техникума решили выпускать сублимированное мясо для участников СВО. Это первая партия, 200 килограмм мяса мы переработали, отправили туда. Посмотрим, какие будут впечатления. Сейчас вот начали работать со второй партией мяса. Думаю, что все у нас совместными усилиями получится. Работа эта будет продолжена по мере поступления сырья. Весь процесс изготовления занимает чуть больше суток. Мясо разделывают, пропускают через мясорубки и выкладывают тонким слоем на специальные поддоны, которые потом на сутки отправляются в специальный сушильный шкаф. После этого мясо вакуумируют, и оно готово для употребления и перевозки. Это мясо хранится полгода, это свободно, да. И это обычно когда вакуум нарушают, когда вяленые вакуумируют, да, то там при вскрытии вакуума 3-4 дня. А этот у нас сушеный, его скроешь, он еще дальше сушится, и ничего с ним не происходит. Из него можно потом суп варить, и он как обыкновенный суп получается. Первыми якутское сушеное мясо попробовали представители отряда «Ботур». Представителям тоже «Ботура» тоже попробовали, им очень понравилось. Мы на днях тоже 200 штук отправили добровольческому отряду «Ботур», и в Новоазовск тоже 600 штук. И планируем тоже сегодня доставить дополнительно 200 штук, и ближе к 9 мая тоже планируем где-то 500-600 штук. На базе техникума работает и получает знания Николай Кураев, участник СВО. После ранения Николай вернулся в Якутию и планирует открыть собственное дело – цех по переработке мяса. Ему, как человеку, прошедшему окопы, новинка сельхозтехникума пришлась по душе. Очень хорошо, тем более эта вакуумная упаковка, она везде удобна для солдат. И она, главное, долгого хранения, она можно сказать, как раз для солдата. На передовой там экстремальные условия, поэтому она очень удобна. В карман можно носить. И главное, она эта вакуумная упаковка, она не теряет свой витаминное качество. И она маленькая, удобная, если можно, универсальная. Можно суп сварить, второе сделать. Для производства сушеного мяса используется местная продукция. В нем нет никаких консервантов и ГМО. И самое главное, что производится оно с уважением и заботой о бойцах, которым оно предназначается. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск.